его имя и фамилия. А фамилия моя слишком известная, чтобы я ее называл. Пока в Москве мечтают о величии, возврате империи и официальной коронации Путина батюшкой-царем, Турция тихо, без шума и пыли, вернула себе статус оттоманской порты и явила миру нового султана нашего времени – Реджепа Эрдогана, который за 20 лет прошел путь от премьера-реформатора до президента-автократа. Я страшный человек. Да. Тиран-деспот, коварен, капризен. И пока Кремль из последних сил тужится и пытается вернуть себе статус мировой сверхдержавы, Эрдоган лишь тихо ухмыляется в усы и регулярно превращает Путина в посмешище, даже на региональном уровне. Надули. Просто нагло обманули. В отношениях с лживым и циничным бункерным правителем Реджеп бьет Путина его же оружием. Просто делает это значительно тоньше и мудрее. При встрече клянется в вечной дружбе, а потом берет и вставляет ему ятаган в спину. Наша поддержка территориальной целостности, суверенитета и независимости Украины остается непоколебимой. Возвращение Крыма в состав Украины – требование международного права. Эрдоган буквально умножает на ноль все геополитические амбиции Путина, попутно напоминая российским ура-патриотам и шовинистам, что их величие – пшик для истинных потомков Османской империи. Друг Реджеп заявил, что целью Бармалеев является Дамаск. Он оказывает им всяческую поддержку и уверен, что они пойдут до конца. Мне кажется, наше расследование близится к завершению, и все-таки за Бармалеями стоит Эрдоган. Так вижу. Просто удивительно, как президенту Турции удается делать из Путина дурака. Ведь московский царь продолжает самонадеянно верить, что может использовать Анкару в своих целях. А Реджеп Таyyip Эрдоган, хоть и взбалмошная, но марионетка в его руках. Так почему же Эрдоган не марионетка Кремля, а скорее наоборот, кукловод? Плохие новости для Путина заложены уже в самой биографии Реджепа. Возможно, свою неприязнь к РФ и лидер Турции впитал еще с молоком матери. По одной из версий, метящий в отцы турецкой нации хранитель традиционных мусульманских ценностей султан Эрдоган имеет грузинские корни. Оборжем. Сначала подумай, потом говори. В августе 2003-го, во время своего визита в Сакартвело, Эрдоган рассказал о своем аджарском происхождении. Еще до рождения Реджепа его семья переехала из грузинского Батуми в турецкий Ризе. И хотя со временем сам же Эрдоган опровергнет свои грузинские корни, войны, развязанные Россией против родины его предков, явно не добавили любви к московским оккупантам. Но давайте обо всем по порядку. Бедное детство. На пропитание доводилось зарабатывать торговлей лимонадом и булочками. Школа, потом служба в армии, неплохие успехи в спорте, особенно в футболе. Его даже хотел подписать стамбульский Фенербахче, но карьере помешал отец. Далее Эрдоган увлекся исламским радикализмом. Даже получил почетное для мусульман прозвище «Хаджа». Ты добр, но ты беспощаден. Как известно, на примере России от религии до политики один шаг. И Эрдоган этот шаг сделал громко и уверенно. В 1994 году он был избран мэром Стамбула. Кто завладел Стамбулом, завладеет всей Турцией. Правда, до завоевания всей Турции еще надо было дожить. В 1997 году цитирование турецкого поэта-националиста Мехмеда Зия чуть было не поставило крест на политической карьере Эрдогана. Мечети – наши казармы, купола – наши шлемы, минареты – наши штыки и верные – наши солдаты. За эти строки Эрдогана признали виновным в подстрекательстве к насилию и религиозной или расовой ненависти и посадили в тюрьму на время, запретив заниматься политической деятельностью. На этом великолепный век Реджепа мог оборваться. Многие бы не выдержали такого удара судьбы. Многие. Но не Эрдоган, чье имя рожденный воином и храбрецом. Это храбрец. В 2001-м, выйдя из тюрьмы, Эрдоган учредил партию «Справедливости и развития». В 2002-м она сразу же победила на парламентских выборах. Вот только наличие судимости запрещало Реджепу занять пост премьер-министра. Для того, чтобы разоружить террористов, помочь людям и защитить мир от огромной опасности.
Все изменило вторжение американцев в Ирак, которое очень ослабило позиции проамериканской турецкой элиты, и она согласилась на изменение законов в пользу будущего султана. У нас длинные руки. На посту премьера Эрдоган успешно укреплял турецкую экономику, а вместе с ней наращивал боеспособность своей армии. Миллиардные международные инвестиции, туристическая привлекательность, рост ВВП и дохода населения – все работало на его популярность в народе. Сила власти – ничто перед могуществом золота. Добившись признания дома, Эрдоган начал активно действовать и на международной арене, где турецкий лидер позиционирует себя главным защитником всего исламского мира. Он может себе позволить критиковать как Запад во главе с США, так и их восточных оппонентов из Москвы и Пекина. Произошедшее с уйгурами в Китае похоже на геноцид. Китайское правительство не должно оставаться наблюдателем этих происшествий. И все же особое место у Реджепа всегда было припасено для России, регионального и исторического врага, во главе с идеологически схожим на самого Эрдогана лидером-имперцем Владимиром Путиным. Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань. К родным берегам. Первой серьезной оплеухой Эрдогана Путину стал инцидент с уничтожением российского Су-24 в небе над Сирией 24 ноября 2015 года. Согласно версии Анкары, российский самолет на несколько секунд пересек турецкую границу, за что и был сбит турецким F-16 при помощи американских ракет «Воздух-воздух». В результате уничтожения бомбардировщика один из членов экипажа погиб. У Москвы была собственная версия событий. Ее высказывал как сам бункерный царек, так и его военные глашатаи во главе с Игорем Коношенковым. По версии Кремля, бомбардировщик турецкую границу не пересекал. По сути, турецких янычар обвинили в прямой, неспровоцированной агрессии против РФ. Но самое смешное, что страшный вой на болотах, воинственный запал негодования и призывы к немедленной вендетте закончились пшиком. Уничтожение российского военного самолета в небе над страной-союзником Москвы осталось безнаказанным. Все, на что осмелился Путин, это запретить импорт турецких помидоров и апельсин. За последние годы рост производства томатов значительно вырос, да? Со временем, наевшись досыта собственных томатов, блокаду качественных турецких овощей и фруктов Путин отменил. И опять, как ни в чем не бывало, бросился в колючие объятия Эрдогана. Но восточный лис уже учуял слабость оппонента. И пока они мило улыбаются друг другу на примирительной встрече, Реджеп уже готовит новые сюрпризы для бункерного геостратега. На геополитической карте мира Эрдоган наносит удары по Путину сразу в трех важнейших для него регионах: Нагорном Карабахе, Ливии и Сирии. Группировка войск сил Российской Федерации на территории Сирийской Арабской Республики построена. Командующий группировкой генерал-полковник Суровикин. Здравия желаю, товарищ полковник. В Ливию, которую кремлевские старцы спали и видели воротами для русского мира в Африку, Эрдоган просто взял и ввел свои войска. Путин, веди войска! Путин, веди войска! В Ливии турецкие войска поддерживают правительство национального согласия. Их оппоненты в борьбе за власть в лице фельдмаршала Хафтара и Палаты представителей тесно сотрудничают с Москвой. Именно через врага Турции, халифа Хафтара, Путин хочет восстановить былое влияние в Северной Африке, потерянное с падением режима диктатора Муаммара Каддафи. Аппетит приходит во время еды, и Эрдоган решил на первом африканском блюде не останавливаться. И взялся унижать Путина прямо в его вотчине, на территории бывшего СССР. С Нагорным Карабахом случилось все более чем прозаично. Поддерживаемый Турцией Азербайджан одержал безоговорочную победу в конфликте над Арменией, трусливо брошенной на произвол Россией. Все, на что хватило мужества в Кремле, это спустить всех своих собак на своих же союзников. Молодежь Армении должна понять, что Пашинян – предатель армянского народа. Конечно, путинские медиапроститутки очень старались отбелить стратегический позор своего шефа, но даже у них это не вышло. Фиаско получилось настолько болезненным, что в могуществе РФ засомневались самые преданные вассалы. Звонкая пощечина от Анкары ударила не только по самой Москве,
но и посеяла раздор в любимом путинском детище ОДКБ. Это такая организация, а точнее недоразумение по коллективной безопасности среди последних друзей бункерного злодея. Так вот, после потери Нагорного Карабаха Армения абсолютно справедливо углядела в действиях России предательство, и организация затрещала по швам. В течение 2 последних лет страна, член УДКБ Армения, как минимум 3 раза подверглась агрессии со стороны Азербайджана. Удручает то, что членство Армении в УДКБ не сдержало Азербайджан от агрессивных действий. Ну и на десерт. Султан Эрдоган решил оставить Путина без сирийской пахлавы. Это, пожалуй, самый громкий и масштабный позор бункерного геостратега. Миллиарды долларов инвестиций, военной помощи и человеческого ресурса. Кремль выкладывал огромные деньги на поддержание диктатуры Башара Асада. Путин готов был на все ради сохранения влияния на Ближний Восток и доступа к Средиземному морю. Он не стеснялся своей авиацией бомбить мирные города и портить отношения с Западом. Вот только у турецкого султана были свои планы на Дамаск, в которые русский царек не входил. Эрдоган дождался, когда Путин завязнет в Украине, когда ВСУ превратят его вторую армию в 200-ю, и нанес свой удар. Чтобы взошли семена добра, нужно уничтожить зло до конца. Иначе твоя победа будет временной. Поддерживаемые Эрдоганом оппозиционные силы с успехом сделали то, о чем так мечтал в Украине московский царь. Они взяли столицу Сирии Дамаск буквально за 3 дня. Асад сбежал и спрятался от расправы своего народа в Москве. Так турецкий султан, не вступая в открытое противостояние, почти что без боя уничтожил позиции России в одном из важнейших для нее регионов мира. А что же наш кремлевский Аника Воин? Неужели он смог стерпеть подобное коварство и унижение? Да, он опять проглотил плевок, сообщив, что это божья роса. Хочется подать все, что происходит в Сирии, как какой-то сбой, поражение России. Уверяю вас, что это не так. У страшного и ужасного Пу в глубине души, взбешенного поведением Реджепа, просто нет другого выхода, как публично демонстрировать дружелюбность, целовать во все места турецкого султана и терпеть все его издевательства. Тот, кто хотел быть хозяином, превратился в покорную марионетку, которая краснеет в ожидании реального кукловода. С начала войны Эрдоган стал одним из тех, кто бросил тонущий в санкциях России спасательный круг. Турция, наряду с Индией и Китаем, помогает РФ с нефтянкой, газом и с другими сферами умирающей экономики. Восточный правитель везде ищет и находит свою выгоду. Восток – дело тонкое. Реджеп Таyyip Эрдоган – типичный восточный правитель, который и вашим, и нашим, но главное себе. Одновременно с тем он амбициозный политический деятель с претензией на региональное лидерство. Он открыто осуждает российскую агрессию против Украины. Благодаря ему Киев вытянул из российских застенок героев защиты Мариуполя и Азовстали. Члены его семьи, братья Байрактар, оказывают неоценимую помощь ВСУ. А сам он последовательно призывает к восстановлению полной территориальной целостности Украины, включая Крым. Турция никогда не признает российскую оккупацию территории Украины. Да, Эрдоган очень хитрый лис. Но при этом он хорошо знает и помнит, что в войнах с русскими царями и Москвой лучшими союзниками крымских ханов и султанов всегда были украинские казаки. Слава Украина! Хочу напомнить, что это видео создано для развлекательных целей и содержит элементы сатиры и иронии. Все факты и события поданы в гиперболизированной или преувеличенной форме, чтобы передать комический или драматический эффект. Мы не преследуем цель вводить в заблуждение, а лишь делаем акцент на юмор. Пожалуйста, воспринимайте это с улыбкой.